Добрый вечер. Я понимаю, что как и вы, я себя ощущаю к концу интереснейшего и насыщенного дня, несколько так, подуставшим, очень много интересных спикеров. Я думаю, что, наверное, пол дела я сумею сделать, если объясню вообще, о чем я собираюсь говорить. Если к концу презентации поймете, о чем, собственно говоря, я говорю. Стараюсь проиллюстрировать, может быть, на двух таких не очень взаимоувязанных картинках. Первое. Я сам э, родился, вырос в Одессе, и, ну, если кто-то по интернету по ищет, по имени фамилии, каких-то получил там в общем, чего-то добился, э, скромным своим каким-то трудом. Так вот, я вам хочу сказать, что я живу в таком городе, в котором однозначно живут люди, которые могут сделать это лучше, чем я. Вот за что бы я ни сказал, я могу, даже не зная этих людей лично, сказать, что в Одессе будут найдутся такие люди. Я не имел такого счастья жить в каком-то другом городе очень долго, но я думаю, что каждый из вас, наверняка, подумав про себя, понимает, что, наверное, и у вас в городе есть люди, которые в состоянии сделать ивент, какое-то событие, какую-то организационную деятельность. Может даже не хуже, а если вы уже переступили через какой-то жизненный порог там завышенной или заниженной самооценки, понимаете, что, наверное, могут сделать и лучше. Так вот, вопрос заключается в том, что если вы зададитесь далее вопросом, а собственно говоря, как бы, где эти инструменты, которые могли бы консолидировать людей, ведь когда выступал Андрей, Представитель молодых предпринимателей да, говорил, да, мы не делаем мафию там, или секту. Да, мы в общем-то понимаем, что люди пришли, ушли и дальше в чем-то развивают. Очень хороший тезис. А, здесь я резко обрываю первую картинку, перехожу ко второй. А, витрина магазина. А, если кто-то слышал из вас слово «краудфандинг», «краудсорсинг», что совсем не одно и то же, понимает, что а, те площадки, которые а, попытки удачные или менее удачные для краудфандинга, то есть для сбора средств от жителей а, проекты, которые в Украине, в принципе они чем-то напоминают, в общем-то, какие наиболее продвинутые сайты интернет-магазины, где, в общем-то, главная задача а, способствовать росту продаж. А, Кликнуть больше дальше, дальше какие-то пожертвования да, продаж условно, да, если мы говорим о теме благотворительности. Так вот, я вам хочу сказать, что э, речь идет не о том, а, что мы делаем каждый день. Ведь каждый день мы как-то консолидируем людей. Пусть это будет персонал или волонтеры или какая-то более, но мы это делаем под свой бренд, да. Э, когда идет речь о витрине, я вам хочу сказать, что у нас, например, была очень большая проблема, если кто-то сталкивался с вопросом комьюнити фондов, это э, вопрос, э, допустим, комитета фонда города Одесса. Есть люди, которые вкладывают в бренд своего благотворительного фонда реальные ресурсы, и не пойдут они под то, что, грубо говоря, будут получать там некий там фонд, чего, а не их бренд, в который они вложили. И очень сложно было э, прийти к какому-то консенсусу, в итоге вышли на название марки. У нас э, не может быть даже в Одессе такого названия, мы его там нашли в украинском языке для комьюнити фонда Одессы, потому что оно не ассоциируется ни с одним Одесским фондом. И это марка, а не зарегистрированная организация. К чему я говорю? К тому, что а, инструменты консолидации заложены не, на, не во фронт офисе, который виден, который, с которого люди продают, проводят свои активности, а бэк-энде, а, то есть а, те инструменты, которые позволяют упрощать жизнь тех, кто на вот этом фронтенде проводит работу социально значимую, благотворительную и так далее. Вот теперь я постараюсь проиллюстрировать это более, как бы сказать, уже детально в рамках презентации и руководствуясь ограниченным временем, делать это будет, конечно, таким экспресс Итак, вы видите, у нас тут классика Леви Драки Щука, да, задача, в общем-то, чтобы, по всей видимости, эти усилия все-таки не носили какой-то там поступательный характер, в задание этой картинки. Может быть самая удачная, но иллюстративное, какая-то стадия. Если позволите дальше. А у меня эта штука есть, и это, наверное, супер. Точно. Где есть области для консолидации, прежде чем определяемые инструменты? Ну, вот, в результате каких-то размышлений. Они могут быть в профессиональной сфере, в которой мы находимся. Я не буду читать вам без относительно менеджмента там и так далее. Мы понимаем, что согласно, если кто видел последние динамики развития организации, подготовила бюро политика, по-моему, она там ежегодно, три человека в среднем НГО, шесть человек в среднем фонд. И все остальное, то есть кто может себе позволить системы и так далее, мы понимаем, что в основном, э, если не иметь в виду столицу и какие-то корпоративные фонды, достаточно сложно просто даже найти ресурс на очень хорошую систему оценок. Что же может им помочь в этой ситуации? Да? В рамках профессиональной сферы, вообще не сферы. И больше социальность. Больше социальность, тут очень много было сказано и о роли интернета, социальных медиа. Конечно, не могу обойти эту тему, хотя бы ее обозначить. Это тоже есть область консолидации. Следующий а, слайд. Это я сам себе уже командую. Значит, больше а, социальность. Идти к людям в любом случае это будь то традиционный маркетинг, социальный. Мы понимаем, что это традиционный метод, если какой-то новый технологий, новые инструменты. И однозначно можно говорить о том, что э, в этом направлении будет бум мы говорим о, о мобильных устройствах, о том, что это наиболее доступно, очень много технологий будет в по особенности помогать в этом так, вопросе. Не об этом идет сегодня речь. Дальше. Профсфера. Для профсферы, чтобы вот я дальше ну, какие-то настройки делал, каким-то таким вот базисом, конечно, новая инфраструктура благотворительности. Что подразумевается в вот, этим? Если позволите, я ну, такую футуристическую немножко картинку сделал. Есть такой проект как бизнес-модели, да, то есть кто успешный, менее успешный. Нужно понимать, что, в общем-то, если кто управленец понимает, что теория Генри Файоля, то есть традиционные функции менеджмента, это 19 век горный инженер, да, там революция Думинсберга, там, 80-е годы, то а, нужно понимать и следующее. Если мы говорим об успешности, да, вот сегодня было хорошее, яркое первое выступление, да, классическая музыка. Вот она в таком традиционном представлении, вот она более социальная. А, по всей видимости, нужно эти вещи осмыслять. Так вот, а, один из, мне кажется, удачных примеров, на который стоило бы обратить внимание, бизнес-модель а, вокруг открытого кода, которое можно было бы перенять у айтишников для третьего сектора. Что это такое? О чем идет речь? Не об этом презентации, я, к сожалению, только забиваю какие-то гвозди. Да? Это очень важный вопрос, где тысячи независимых девелоперов, объединяясь вокруг открытого беда, это, в общем-то, достаточно простые, небогатые люди, имеют свой сегмент на рынке, одном из самых жестких, где громадные корпорации ну, съедят, они так, по-взрослому. Тем не менее, люди имеют хороший свой сегмент, и это очень интересная Модель для выживания. У нас нет настолько по Украине, там, региональных, местных, супербогатых фондов, поэтому мы понимаем, что когда я говорю о новой инфраструктуре, по всей видимости, это не просто а, горячие сердца. Да, это что-то еще ну, как бы другое о сфере жизнеспособности. Так вот, подразумеваю, что на этом базисе, что было такое, являлось профсферой, сферами. Три сферы я обозначил, даже три с половиной, для инструмента обсуждения, да, как бы, барьер. Кто знает, что такое... Я на одной иллюстрации скажу, кто за что берет. Приват Приватбанка, например. Так. Это некая... Ну, я специально подбирал вопрос. Значит, потому э, что, в общем-то, недавно я не очень хорошо понимал, что это. Для того, чтобы вот все красивые картинки о сборе денег стали доступными, чтобы как минимум вы для своего сайта, например, сделали там merchant или а, поставили какую-то другую в систему типа правда, что... Так вот merchant как раз способ. Таким образом, на самом деле сегодня, если кто-то попробует его себе поставить, столкнется с целым рядом трудностей. А, то есть вот, вот этой вот великой какой-то красивой идеи о сборе, о просто таком классном чем-то, есть барьеры, которые мешают. Таких обсуждений, это может быть юридической теме, технической, эротичной, наверное, способствовали бы тому, что сектор развивался бы более динамично, что можно, в принципе, вести диалог и с теми, от кого зависит да, возможность. Это не только законодательство, безусловно, я не сомневаюсь, что утренние представления проекта закона о, о процентном филантропии. Да. Безусловно, также важно. Это пример, наверное, в ту же область, только в юридической сфере. Вот. Так вот, это однозначно вопрос для профессионалов, собравшихся, занимающихся этой сферой, вот, относительно этих барьеров. Пожалуйста, пользуйтесь, что вам мешает. Раз, два, три, четыре следующий, это, значит первое, вокруг барьера, второе, хроническое образование. Поток информации колоссальный. Что такое там а, вот это IOS, там В, э, социальные медиа, концепт, я говорю о том, это в своем вопросе, что недавно я был на стационаре в Академии госуправления. И это было мое второе образование, первое было за 20 лет до этого. И я вам хочу сказать, что совершенно другое восприятие а, задач, то есть не стоит задача посерьезности вот этого там, когда на концепте, там на концепция там этот глубокие знания, широкий кругозор, а гораздо важнее способность найти ответ, найти информацию, софию, быстро нашел, вот, знаете, как у китайца, там э, гусь там пролетает над озером, озеро отразило гуся, гусь пролетел, отражение исчезло. Вот примерно так же обстоит дело. Вы нашли ответ на вопрос, быстро собрали его, сделали, не надо становиться специалистом, обязательно айтишником, но тем не менее, вот эта вот, а, зависимость какая-то от а, программера он был или он ушел, а зачем нужен сайт, а, оказывается, там а, 4 сайта посещает, а может куда-то в медиа. А ведь кто-то продает лежал товар, кто-то реально там начинает. Торговать. Вот давайте сайт, какие-то программы кто их продвигает, продает успешно. В результате люди что-то покупают, и они тратят свое время, что они покупают. Качество образования это совершенно как бы отдельная тема. И, и я хотел вот в этом всем спиче коротком пояснить, что э, на самом деле, по всей видимости человеку, работающему в третьем секторе, достаточно вот это прагматичное отношение к той информации, которая ему нужна для того, чтобы быть успешным, вот это какая-то ее выжимка, это тоже вопрос, который по всей видимости в этой профсфере решается. Я поясню по, по простой примере. Форум, прошу страница в Фейсбуке Ассоциации благотворителей Украины. Я не мог понять, как я могу сделать пост, прикрепить туда фотографию, если фотография в этом Фейсбуке там не предусмотрена, как ее туда прикрепить. Я посмотрел, ну Якова там стоит, стоял, как он вот сделал, где-то вот страничку там завел. Значит, я быстренько научился вслед за тем, что мой коллега что-то делал. И вы понимаете, какой мысль, То есть образование скорее такое очень прагматичного, что ли, как бы направленности, которые нам, в общем-то, приобзнали, которые нам необходимы. Еще один вот этот момент влияет человека, это конкуренция с серыми и черными схемами Понимаете, не понимаете, но когда мы говорим о, о таком феномене, как новые общественные организации, мы подразумеваем, что некоторые группы в социальных сетях гораздо более общественные организации, чем те, которые обладают, как сказал бы Яков, какими-нибудь там первичными или вторичными половыми признаками, это еще не мужчины. Да, это, острое мужского пола. <смех> <смех> ну, он выступит дальше, он как-то более ярко это, безусловно, сделает. Так вот, а, я хочу сказать, что а, организация или фонд по первичным или вторичным признакам тоже еще не является благотворителем. Да? Может быть, в социальной сети группа гораздо более динамична, чем а, просто наличие там, юридии, печати там, или еще чего-то. Я совершенно не пытаюсь вести сертификацию лицензирование, я не об этом. Я просто говорю о том, что кто сегодня работает в статусе юридического лица, однозначно понимает, что ряд людей, которые приходят, вот это недоверие к государству, они не хотят иметь ни делать, переходят на какие-то серые схемы, так называемые, там работа там напрямую, и это, безусловно, является в каком-то смысле конкурентом, в каком-то смысле конкурентом для а, сферы и а, нашего сегмента. И, конечно же, вопрос идет еще дальше по онлайн-карафате. А? А, например, человек в проблеме, где бы ни был, социальные сети, д, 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 Я объясняю на примере платформы, которую представляю. Публикует нечто в сети на свой страх и риск, кто хочет, никаких там, как доска объявлений. Нашли пример координаты, нашел, сделал, помог. Или дальше подхватывание, например, вариант взаимоуслуги фон любой из ваших, видите, что запрос пошел с вашей области, вы можете идентифицировать человека, проблему, взять на себя целевое использование этого человека, вы тем самым можете передвинуть его на какую-то биржу проекта, в которой есть прошу заявок, ID и продвижение, то есть распознавание дальше платежными системами, о чем здесь идет речь. Я вам очень так же быстро пытаюсь это... Да. Вы делаете на своем сайте, это ваша витрина, ваш магазин, чтобы трафик не уходил на какую-то краудфандинговую платформу, вы продаете своего сайта, вы заинтересованы, чтобы вам люди ходили. Соответственно, вы у себя публикуете заявку в рамках системы, мы думали, какая у нас должна быть логистика. Как можно менее красиво, то есть никаких фотографий Это вот ее задача технически. Мы получили ID, который распространяется терминалами, то есть тысячи терминалов по всей Украине присоединили к своей заявке о помощи, например, да, или к той, о которой речь до этого, которую подплатили. Нет своего сайта. Отдельная форма. Открыть свой кошелек, что подразумевает на уставную деятельность. Да? Потому что, смотрите, вот это ПО, ФО, счет получателя. Вы состоянии запомнить эту информацию с видеороликом? Или ваша программа номер 43 в системе Пользователю, который подойдет сюда, будет гораздо легче помнить, да, это там 43-я программа такого-то фонда, такого-то города или его проект. Отдельно этот инструмент они не дают денег. Но они дают возможность людям удобно и надежно вам их переписывать. Это очень важно. Есть одна иллюстрация, если мне потом за лимитом времени позволят, для вам вопросов, ответов, я в рамках вопроса в ее приведу, а, которая говорит очень просто, что не имея возможности люди вам как-то поучаствовать, очень сильно вы теряете, даже если проехать в классной информационной компании, вас что-то имидж. Тем не менее, следующим, безусловно, для нас важным вопросом является технологии продаж. То есть не успешные истории вокруг каких-то личностей, а именно то, что мультиплицируется. Этот тезис прошу вас запомнить, пожертвовать вам наличные деньги сегодня так же просто, как пополнить свой мобильный телефон. Вводится номер вашего проекта или программы, точно так же, как вводится номер телефона. Для того, чтобы, в общем-то, вы могли получить средства от своих клиентов. Две вещи, которые мы уносим отсюда. Инструменты, технологии. Пару инструментов я попробовал вам привести. С точки зрения кто-то из фондов имеет этот шлюз, предоставляет другим для возможности а, присоединять терминалы. Либо а, подхватывать какие-то заявки в а, а, Попасть туда очень просто, через карту третьего сектора себя добавить. Там такая же, а, кроме места на карте. Соответственно, появляется какой-то там По-моему, я подошел к последнему слайду. Там есть телефон, имейл. Его даже через два дня я не поменяю. Поэтому, если кого-то интересует, пожалуйста, запишите.